Всем привет! Хочу рассказать сегодня о печке своей, которую сам сделал, сварил. Печь длительного горения. Ну, может будет кто-то спорить там или что, но я расскажу, почему длительного горения. Вот, она сейчас вот в таком виде. Это, короче, друг мне сделал коробку из ПВХ. Получается, бассейны из нее делает. Он мне спаял, у меня возможности не было. А внутри все остальное, короче, мое. Ну, все сварил. Сейчас, когда занесу ее в палатку, покажу, что внутри, и скажу, какой вес, сколько чего, что там есть вообще. Опыт использования ей 3 года. Ну, то есть не 3 года, а 3 отопительных сезона получается. То есть с осени по весну. Сегодня, конечно, уже такая вот погодка, уже, грубо говоря, весенняя. Сегодня, наверное, ночью всего лишь где-то градусов 5, наверное. Ну, не холодно, короче, будет. Но так как сегодня крайний выезд с печкой, то решил снять на телефон, потому что камеру забыл. Так что вот сейчас раскладываюсь, поставлю палатку и внутри уже покажу и расскажу о ней. Еще хочу добавить, что пользовался я ей не то, что там как бы иногда там на выходные какие-то выезжал. Практически всех, ну то есть с осени по весну, вот. Я использовал ее, ну, практически, можно сказать, каждые выходные. Ну, у меня график такой работы, что позволяет, что пятница, суббота, воскресенье я вот пользовался, грубо говоря, ей. Так что использовал я ее очень часто, практически каждые выходные. Сейчас замерю, покажу, сколько это вот сумка, размеры сумки это сейчас. Так, размеры сумки сейчас замерю. Ну, грубо говоря, 41 на 56. Вот. И высота почти 40. Вот так она выглядит. Ручки с двух сторон для переноски. Вот печка внутри уже. Забросил в палатку. Ну, короче, я пытался ее взвесить. Она, вот сразу говорю, самый главный и единственный минус — это ее вес. Она весит, короче, где-то в районе 40, может даже 45 килограмм. Ну так тяжеловато, конечно, очень. Но я даже, у меня весы не показали толком. Короче, где-то на 40 приблизительно уже отказали. Но я так приблизительно по ощущениям, что поднимал, ну еще где-то килограмм 5. Где-то 45 килограмм. Так, смотрим, что здесь находится. Снимаем вот эту, вот, вверх. Нижняя, короче, вот этот ящик этот становится верхний, и там туда я ложу дрова. Ну, сейчас смотрим, что здесь. Огнеупорный коврик. Раз. Так, здесь находится у меня. Вот, сделал это уже я сам. Склеил такую для труб, для дымовых. Дымохода здесь 4 трубы. Так, секунду. Они находятся вот в обычных мешках, короче. Ну, чтобы, может, меньше запах распространялся, там выходил. Ну, запаха нет от нее. Вот если она так вот стоит, получается, что этот ящик и коробка, не знаю, как назвать, футляр, плюс мешки, 2 мешка. Ну, запаха нет. Внутри, что смотрим, вот сама печка.
Тут всякая мелочевка, но сейчас покажу, что там. Это, ну, средство чистить стекло в печке. Кстати, печь камин. Вот. Ну, перчатка там, это мелочевка всякая. Сейчас достану, поставлю на ноги и покажу дальше. Да, конечно, плоховато, уже так вечереет. И, ну, видно так, ну, в палатке не сильно такое видишь. Всю красоту или недостатки там. Как кому угодно. Вот ножки такие вот эти вот всовываются, они вот специально трубочки, ну как специально, это обычные трубочки. И вот это вот пешка, короче, всовывается и сзади, и спереди стоит. Но единственное, вот под низ ложу досочку и выставляю, ну, более-менее, чтобы ровно было. Ну, я еще не выставил, сейчас буду выставлять. Крышечку такую сварил. Сейчас покажу, что внутри. Ну, вот это стекло я вот немножко не отмыл в прошлый раз. Что-то поленился. А так оно, ну, отмывается, как бы. 3 года все-таки дает знать, что немножко такое уже, ну, не сильно такое прям прозрачное. Ну, внутри, как он, грибок или как он называется, сделал то же самое. Ну, не пользуюсь уже, потом расскажу почему. Вот. Этот дымовой датчик, соль. Покажу потом, что я с ней делаю. Тарелка специальная тарелка. Вот крышечка, потому что не влазит с ней футляр этот, не влазит. Вентилятор, ну, который этот, потом покажу, тоже нагревается от температуры, без батареек работает. Вентилятор, чтобы, ну, влагу развеивать по палатке. Сразу скажу, и соль. Сначала соль в воду ложу, и вот он обдувает по палатке, наверное. Ну, соль в это банная, наверное, по палатке там носится такой приятный аромат. Так, это все фигня. Ну вот, внутри вот так вот. Вот сейчас покажу, а потом расскажу, что это такое. Вот такая стоит тэшка, и в ней насверлены отверстия. Там и вниз, и вверх. И она идет под, ну, вдоль всего днища, внизу, под днищем. И выходит, сейчас, выходит вот здесь. Это вот вторичный дожик. Вот эту такую штучку сделал. Потом труба идет по всей длине печки, зад, и к задней стенке снизу уваривается, внутрь заходит для вторичного дожига. Ну, потом покажу, как это все происходит. Неудобно снимать, конечно, вот одной рукой держишь, второй рукой показываешь. Ну, как есть уже. Другого, наверное, случая не будет. Не захочу потом снимать. Дальше что? Ну, вот в этой штуке у меня тут всякая мелочевка. Вот, это все, что лежит в печке, находится. Перчатки, ну, когда мою стекло кислотой этой. Тряпочка, там это самое. Ну, всякая мелочевка. Вот эти вот подкладки, чтобы регулировать, как бы, этот самый печку, чтобы ровно стояла.
Ну, такое, как бы тоже вес дает. Ну, я имею в виду, почему я эту всю мелочевку показываю, это как бы вообще безразлично, как бы, в принципе. Ну, чтобы понимали, что добавляет вес, что вам нужно, что не нужно, если вдруг соберетесь, как бы делать ее. Печь сама сделана из тройки металла. Тройки я не поскупился, как говорится, сделал уже, грубо говоря, на века. Ну, может, не до века, но на долгие времена. И действительно это оправдывает себя. Ну, то есть металл не ведет, какие температуры тут не стояли, ну, какие температуры не были в этой печке. Ну, ничего не повело. Слава богу, все нормально. Вот этот, ну сейчас покажу, как я вот этот вот, ну, прячу. Получается, этот нижнюю коробку вставляю вверх, верхнюю сейчас покажу. И вообще, что дальше происходит. Вот эта сумка для печки еще служит, вот, как я говорил, верхняя, нижняя, верхнюю, вернее, вставляется. И сверху я просто дрова, мешок дров ложу и так вот, ну, как бы это самое, не касается ничего, я убираю этот мешок. Ну, просто добавляю и чисто и в палатке, и вообще, если что-то упадет, то в эту сумку. Ну, сейчас буду подсоединять трубы и рассказывать дальше. Так, еще вот в этой печке есть, сделал вот такие вот, ну, сдвижные, получается, защитные краны. Ну, я делаю минимально, но можно больше немножко сделать. Вот запас как бы есть. Вот, приварил такие штучки. Это не двигается туда-сюда. И задняя стенка то же самое. Кстати, и снизу, внизу тоже вот защитный экран есть. То есть снизу никакого жара, ничего не растопит, ничего не загорится. Температура нормальная. Эта нижняя стенка, она защищает, не дает жару вниз прогревать. Трубы у меня обычно нержавейка, 80-ка. Вот. Получается 4 колена, полметра. Вот второе колено, вот, которое входит в эту огнепорную ткань, получается, чтобы ткань эта сильно не нагревалась, потому что, ну, температура капитальная. И может повредить эту ткань. Ну, станет грубой такой, производитель сказал. И вот, получается, я сделал, в интернете нашел такой, ну, там, человек рассказывал, поверх просто сотка, наверное, я уже не помню, сотка вот так вот отгибается, вот, надрезается, загибается с этой стороны внутрь, получается, а с этой стороны наружу. И так выглядит она вот так вот. Ну, то есть сейчас я выровняю, но смысл такой. Вот. Вверх она смотрит, получается, наружу, а снизу вот так вот. Нижняя часть внутрь загнута. И здесь еще ставлю хомуты. Сам сделал хомуты. Вот такой вот. Для надежности. Снаружи это все выглядит вот так вот. То есть по высоте, ну, немножко выше, получается, с верха палатки. Также на хомуты эти свои, которые сам сделал. Закручивается. Почему? Вот что хотел сказать. Почему грибок этот не ставлю, как он называется-то? Правильно, не знаю. Потому что как-то, ну вот я его ставил. Вот здесь вот все вот это вот, получается, конденсат с него капал так, что потом я отмывал вот эту сторону палатки, вообще капец. Ну, то есть я его больше уже не ставлю. Даже если дождь или снег падает и попадает в трубу, не сильно там он попадает, не так это уже критично. Так что я решил оставить вот просто без этого грибка.
Вот. Так это выглядит дело изнутри. Хомут. Вот входит туда. Уже получается не так нагревает этот материал. Размеры печки. Так, сейчас. Самой печки 41. Так. На 26. И высота. Короче, неудобно держать. 37. Высота 37. Так, сейчас фишки, что это, почему она длительного горения. Короче, сейчас я сниму стенку и покажу это визуально. Вот. Здесь идет перемычка вот здесь вот так вот до сюда. Вот. Так здесь до конца варится к стенке этой внутренней. Следующая стенка, ну она по всей длине идет, короче, по всей длине печки. Вот здесь вот получается огонь, идет дым сюда. Следующая перемычка, вот она вот отсюда начинается приблизительно. Вот она идет до конца, до самой стенки. И получается, ну, чем это, наверное, горение это достигается длительное, что огонь горит и идет вот сначала сюда в эту, получается, камеру, потом сюда вверх и выходит уже через трубу. Скажу честно, что вот никогда у меня искра вот не вылетала из трубы. Вот все здесь гасится, вот в этих вот проходах. Гасится полностью, потому что, ну, я не знаю, пока пройдет вот эти все, ну, не было никогда, какое бы горение ни ставил, никогда искры не вылетали. То есть на палатку никогда ничего не попадало, не горело. Здесь, вот, видно вот трубка с отверстиями. И получается, вот здесь вот я оставил одно отверстие в эту квадратную трубку. Вот. Получается, когда вот я начинаю зажигаю огонь, я всегда открываю это отверстие, открываю, и туда кислород поступает и не дает сильно коптиться стеклу, ну, поначалу. То есть воздух идет вот вниз, такими вот даже видно, когда зажигается вниз, такие, ну, как бы препятствует, получается, дыму на стекло идти. А потом я затыкаю это отверстие и все. Ну, больше я его не открываю, как, ну, практически. Вот, укладка дров у меня такая. Ну, еще сейчас положу. Еще не сказал, сколько размер топочной камеры получается. Так, ну, где-то... Блин, неудобно. Неудобно самому это все одной рукой. Так, ну в районе где-то 25. 24-25 получается. До первой перекрытия получается. 25 сантиметров. Ну, потом вот идет так. Чик-чик-чик. Ну, я уже показывал. Ну вот, укладка дров у меня получается такая. Но внизу самая крупная. Пару штук лежат, потом мельче. И вверху получается позже. Ну вот уже разгорается. Так, вот говорил, что не закрываю первое время дверцу. Дым сюда вообще не уходит. Но все равно стараюсь быть, особенно первое время, пока разжигается, на месте. Ну, чтобы не выстрелило сюда, там ничего. А вообще, для лучше вот так вот делаю. Просто прикрываю, как бы есть подсос воздуха.
И все, даже если что-то и выстрелит, то в стекло, ну, по крайней мере, не напрямую выстрелит сюда, в палатку. И еще вот очень всем, ну, как бы, наверное, все знают, понимают, но все-таки лучше быть с датчиком дыма. Он у меня за все время, что использование, дымок еле заметно идет. За все время использования несколько раз, ну, наверное, раза 2 или 3 даже срабатывал. Это потому что я когда ночью открываю, там, ну, когда коптится, ну, на копчение ставлю, буквально минимально совсем кислорода даю. Регулирую подачу воздуха. Вот. Получается вот такая штука. Ну и такая вот прибамбас такой. Регулирую подачу воздуха вот этим. Чуть-чуть больше, меньше. И вот когда ночью ставлю на минимальное, получается там вообще такое, ну, немножко совсем, ну, тлеют дрова. Но этого вполне хватает вот для жара, для подачи. И вот бывает, когда открываешь дверцу и сразу дым сюда начинает идти. И немножко неправильно делаю. Надо сначала, я уже в последнее время там в интернете смотрел, там человек рассказывал, надо открывать перед тем, как открыть дверцу, открыть полностью, чтобы тяга начала уходить, ну, тяга вверх пошла, и тогда открываешь дверцу и не выходит сюда дым. Ну, я как бы ленюсь там немножко, сразу открываю, там подложить дров. Вот, поэтому вот несколько раз было такое, что дым выходил сюда, заполнял палатку, я ложусь спать и срабатывает. Вот, сработал вентилятор. Говорил об одном, а вот получилось другое. Вот такая штука. Вот этот вентиляторчик. Эффект какого-то там, не знаю, пельтье. Элемент пельтье стоит. Во. Какого-то там нагревается. И вот у меня здесь соль для бани. Воду ставлю. И получается, что распыляет, как бы, ну, немножко дает какое-то движение, циркуляцию еще соленого такого полезного какого-то воздуха по палатке. Вот, ну здесь пускай пока горит. Я пойду своими делами заниматься, а потом покажу кое-что. Сейчас закрою дверцу. Потом кое-что покажу, как работает вторичный дожик. Вот он сейчас закрыт. Вот эта штука. Вот. Он закрыт. Сейчас закрыт. Вот. И вот плюс к этому вентилятору, пропеллеру, шел еще вот такой термометр. Вот, очень, кстати, полезная штука. Я по нему сразу понимаю, как, насколько жарко. Вообще жар в печке. Все, пора прикрывать, потому что уже жара конкретно будет, жарко. Все, вот оно так выглядит. Там разгорается. Дверька закрыта полностью. Сейчас ставлю на минимальное. Ну так, более-менее, не совсем минимальное. Вот такую вот щелочку приблизительно делаю, пока не разгорелось, там вообще нормально. О, вентилятор разобрал. Температура растет. Значит, вот что хотел показать по поводу вторичного дожига. Вот когда уже дровишки так немножко подгорели, так, ну, хорошо так уже взялись. И получается, начинается выходить из них пиролиз или пиролизный газ. Я точно не знаю, не надо меня поправлять там, это самое, в комментариях, если кто-то там что-то знает. Смысл я просто говорю о чем. Просто по ощущениям. Что начинает какой-то выходить газ, пиролиз или пиролизный газ, без разницы. И вот тогда я вот закрываю, получается, нет, открываю сначала вот вторичный дожиг и закрываю основной подсос. Смотрите, что происходит. Вот видно, наверное, да?
сейчас, может так. Вот. Из этих отверстий, которые вот были там насверлены, что я показывал изначально, начинает выходить вот такое прямо пламя, конкретно валить. А самый основной огонь затих, получается. То есть экономия вообще. Вот, я сейчас закрыл это все, вторичный дожик. Этот вторичный дожик я вообще закрыл, ну, очень редко пользуюсь. Именно когда, вот, допустим, холодно, вот тогда он актуален, да. Но при таких зимах, как у меня, там и осень, допустим, не сильно холодно, ну, не стоит как бы его открывать, потому что жар такой дает, что просто отдуреть можно. Сразу температура поднимается капитально. То есть лучше я ставлю на минимальное. Вот, видно, как сразу уменьшилось. Минимально. Он там шает. Вот, видите? Немножко шает. Дрова тлеют. Могу даже полностью закрыть, как бы. Все зависит от того, какая мне нужна температура. Я уже так научился с ней обращаться. Ну, уже поднялась как. Так что вторичным дожигом это вот можно пользоваться, если кому-то это нужно при холодных зимах. То да, он экономит как бы дрова. И получается, и жар дает очень капитальный. Я редко пользуюсь, так что. Ну, вот хочу показать тягу. Вот смотрите. Вот, перекрываешь. Все, смотрите. Практически ничего. Открываешь. Ну, то есть тяга отлично. То есть эти каналы, которые вот поперечные, 2 штуки, они вообще не мешают. Ну, наверное, стоит, наверное, закругляться уже. Так вот температура растет. Скажу, вот как я часто. Через 4 часа я добрасываю пару дровишек. Вот ложусь спать на ночь. Допустим, если положил дрова часов там 11, в часа 3 я просыпаюсь, ну, ставлю будильник и подбрасываю пару полешек. Это действительно 2-3 штуки. И хватает на 4 часа следующих. Это если, ну, небольшая температура, ну, то есть минус там до минус 5. Если больше, то может быть чуть-чуть. Уже замного. То может быть там чуть-чуть раньше можно проснуться или больше дровишек подбросить. Все от этого как бы. Но если такая средняя, там до 10, до минус 10, вполне эта печка вообще удовлетворяет меня полностью. Так, что тут еще по ней? Ну, вторичный дождик это, конечно, хорошая штука, но это для тех, у кого холодная зима. Ну, работает. Вообще меня все устраивает. Я в ней частяком и готовлю. То есть в фольге что-то там, допустим, мясо какое-то беру, там это закручиваю. И ложу даже не на угли, даже не дожидаюсь, когда угли будут. Ну, когда такое более-менее еще дрова. И делаю минимально так, ну вот, чтобы без огня ложу вот. Ну, вот кусочек там мяса, там кусок в фольге. Запекается отлично вообще. Она крашена у меня, то есть, о, видите, как температура поднимается. То есть уже вообще, блин, ну, за слишком для меня, но я просто, чтобы показать, вообще видео снять. Так я бы, наверное, еще бы точно ее не включал. На улице где-то градусов сейчас 4-5. Она покрашена у меня, получается, огнеупорной краской. Ну, раз в год, то есть перед сезоном я немножко так, ну, там, даже не затирая ничего, просто сверху пырснул краской и все. Нормально. Сезон, короче, ходит. Ну, после сезона, конечно, там будет что-то там и капает, там и то, и все. Немножко такая уже не свежая, но подкрасил, все нормально. И вот почему я говорю, почему эта печь длительного горения. Я считаю 4 часа. Я вам говорю, какая топочная камера. Это, наверное, 25, я говорю, или сколько?
высоту. Получается, что 4 часа горения на вот этих на дровах на таком количестве, это еще достичь, я не знаю, ну какая печь еще раз. Какая же это еще печь, если не длительного горения на самом деле, если она вот, ну, выдает такие результаты. И время остывания ее вообще, вот когда последний день, ну я так обычно на 3-4 дня там, сейчас на 4 дня стал. Время остывания, вот допустим, после 4 дней, там, когда вот там угли, там все это вот, я забрасываю последний раз, ну то есть в 11 или 12 забросил дрова, потом в 4, потом в 7 или в 8, и я уже не забрасываю их вообще, жду, когда она остынет, и она остывает где-то до часу, температуру конкретную держит, она еще горячая, то есть я когда высыпаю пепел из нее, она еще горячая, еще пепел, как высыпал, он сразу загорается, ну то есть от кислорода, там еще жар есть. Ну, это железо держит, получается. Насчет того, как часто я, ну, трубы чищу эти вот. Не знаю. Ну, короче, вот я сколько я как-то 5 дней стоял. Печка без перерыва, короче, она была постоянно горела. И в длительном, ну, в смысле, на слабом таком огне, на тлении. Ну, я после 5 дней, ну, не сильно там что-то и забилось, там, ну, трубы как бы более-менее нормальные были. Единственное, вот только вот в этом месте, вот где, ну, то есть вот это место, где там, видать, капает сажа, там все это. И вот в первом отсеке там, ну, немножко такой, как бы нагар такой был. Но и то, я не знаю, там, еще, наверное, дня два, ну, день-два оно точно бы еще проработало с нормальной тягой. Еще не сказал про ну, расход дров. Ну, более-менее сказал. Ну, вообще, в целом получается, что вот я беру 2 мешка, и мне их хватает на 3 дня, то есть полноценных. Еще остается, я еще бывает домой даже привожу, еще немножко остается. 2 мешка всего лишь. Ну, представляете, насколько экономична эта печка. Как бы размеры небольшие. Вот еще, кстати, забыл сказать, вот эта пластинка, она прикручена, и здесь вот такое вот окошко. Чистить, если что, вот забивание, вот, ну, туда по-другому не долезть, как только вот через это окошко. Ну, если вдруг что-то забьется там, вот эти две вот эти перемычки, ну, которые там стоят, то можно отсюда почистить. Но я, честно говоря, вот я в этом сезоне сделал ее, я ни разу не чистил, потому что вижу, что тяга отличная, ничего там не забилось. И единственное, что, наверное, в конце сезона, ну, вот, может быть, завтра, завтра говорю, когда буду собираться вот после этих выходных и посмотрю, что там вообще произошло. Ну, я думаю, что там ничего, никакого нагара нет. Так что вот такая вот экономичная печечка. Вполне меня устраивает. Ну, стекло, стекло, да, не совсем не до конца отмывается, но это оно еще больше отмывается. Там чуть-чуть есть такое немножко затемнение, но в основном оно, учитывая то, что 3 года я ее юзаю, как говорится, вот именно это стекло и эту печку, и все вот так вот до сих пор живет все. Вот еще хочу показать. Так, сейчас. Вот, получается, что вот шнур этот, да, который здесь по контовке стоит, я его не менял 3 года. Ну, это, наверное, если кто-то понимает, то понимает, что это как бы долго. И надо было поменять. Я тоже все, никак мне руки не доходят. Но даже учитывая это, что он там дубовый такой и держит, и как бы не пропускает лишний кислород. Все, если надо, закрыл. Ну, вот сейчас, смотрите. Закрыл полностью. Вот.
Там практически минимально он что-то там сосет через эти щелочки там в дверки. И то это вот скоро там вообще минимально останется. И он будет просто отрывать. Ну, может даже, ну, погаснут и не погаснут. Будут все-таки тлеть как-то. Вот. Вот видно. Уголь там есть все. Так что, если кого-то интересует, вот, ну, делайте. Единственный и самый главный ее минус — это ее размер. И это не ее размер, а ее вес. Вес, конечно, капитальный. Ну, с ней, короче, в походы ходить не будешь точно. А вот так вот приехать на машине, там недалеко там выгрузил, поставил палатку там на рыбалке, можно вполне ее возить с собой. Ну, вроде бы все сказал, не знаю, что еще добавить. А, еще отапливаемое помещение мое, это палатка Lotus Cubazon 4U. Размеры 2,5 на 2,5 на 2,5, короче, кубазон. Вот так. Ну вот. Обзор закончен. Не знаю, опять может тягомотина какая-то вышла. Слишком долго разговаривалось и много, но как есть, не знаю, как вложиться. И так старался, может быть, видео слишком какое-то сумбурное, спонтанное было, но не знаю, хотел просто побыстрее это все рассказать. Ну, так вот, как говорится, одним словом и быстро не расскажешь. Получится ерунда какая-то. Ну, буду рад, если кому-то понравился обзор. Ну, не то что обзор, а вообще, может быть, кому-то пригодится. Вот что-то, может быть, увидят. Там, допустим, при строительстве своей печки. Что-то возьмут для себя. Все. Всем пока. А вот еще что покажу напоследок. Я забросил эту, ну, заложил дрова в 18:40, началось горение, а сейчас 23:45. Вот и считайте, сколько времени прошло. Могу я посчитать, 5 часов. И вот эти угли еще, сейчас особенно угли дают жар, особенно, вообще сейчас жар начнется. Ну вот, 3 суток позади. Вот печка отработала. И сейчас собираюсь. Вот смотрите, короче, получается, что я сегодня с утра, в 5 утра, последний раз забросил 2 такие, ну, хороших таких поленца на угли. И все. Поставил на тление. Сейчас 3 часа дня. Вот собираюсь. Выгрузил только что пепел. Вот залил водой. Он еще, вот видно, дымит еще. Короче, и печка сама еще порядочно отдает тепло, ну, горячая. То есть я еще пока ее даже не буду ложить в этот, в сумку. Ну, конечно, может не расплавиться, но пока подожду. И считайте, это с 5 утра до 3 дня. То есть какое-никакое тепло, но отдает. Все, вот такой небольшой обзорчик на эту печечку, которую может сделать, я думаю, что каждый. Так, и еще сколько затрачено было дров вот за 3 суток, ну, получается, с четверга, с вечера, как я зажег печку, и до сих пор она мне постоянно горела, ну, то есть поддерживал всегда ее. У меня пошло вместе с тем, что вчера я еще костер тут подбрасывал, это, шашлык жарили. У меня всего, короче, ушло полтора мешка дров. Вот, брал 3 на всякий случай, а ушло 1,5. Конечно, плюсовая температура на улице, но
Эх, Факт в том, что вот всегда 22-25 градусов у меня в палатке было. На улице опускалось самое меньшее, это до плюс 4. А так в основном плюс 7, там, плюс 6, плюс 8 даже было. Ну, смысл, что да, конечно, ушло бы, наверное, немного больше дров, если бы было бы там 0, минус там. Это да, но просто вот если для такой температуры, такой небольшой, короче, расход минимальный. Поэтому я считаю, что для меня это печь длительного горения. Вот так. Все, всем пока.